Добрый день, семья Божа. Рай или ад – два пути для человека. Церковь – это дом Божий. И если кто неразумно поступает, уносят в ад. Кто колеблется, колеблется на погибель. Благодать – это подарок. Но что ты сделаешь с этим? Помните, цена – кровь Христа. Благодать случайно не проходит. Спасение в церкви избранных. Без благодати нам ничего не светит. Вариант. Нам э, у человека или ад, или рай. Какую церковь строил Петр? Был страх над всякой душой. Церковь ⁇ это дом Божий.